сдружился клен с березкой белой, ее за талию крепко обнял. Березка робкой была и несмелой, а он ветки ее целовал. Ветер пел им любовные песни, дождик, листики их умывал. Ну а солнце, как старый кудесник, их лучами теплом согревал. Потянулись они вместе к свету, разделили судьбу пополам. Им вдвоем другом стал тихий ветер, и не страшен им был ураган. По весне оживали и соком делились, одевались нежно зеленой листвой, ну а осенью в танце кружились, вместе с ними был шквал золотой. Березка нежна и стройна, как кокетка, а клен, ухажер, кавалер хоть куда, всю жизнь им стоять, обнявшись крепко над зеркальную гладью пруда.